Ровно год назад наша маленькая, по большому счету, но злая сила показала, на что она способна. Революцию сделал простой украинский народ. Революцию сделал каждый из вас, кто стоял на Майдане все эти месяцы. Но правый сектор, не нужно отбирать эту заслугу, стал авангардом украинской революции. Мы пошли вперед на улице Грушевского и показали, что ту власть можно скинуть. И после улицы Крушевского власть дрогнула. Власть поняла, что не будут больше мирные пляски, танцы, всякие концерты ей противопоставлять. А будет решительная и злая сила, которая уже не будет терпеть весь этот беспредел. И весь этот беспредел мы не терпели. Мы показали пример простым украинцам, что нужно делать, как нужно свергать эту власть. И этот пример оказался хорошим. Этот пример оказался героическим. Слава нации! Слава нации! Слава нации!